Вот посмотрите, как выглядит собака. Ну, как боится. Смотрите, как она залезла. При том, что у нее задние ножки не ходят. В которую стреляли. Представляете, какой она ужас перенесла? Что вот она сейчас, вот даже в темноте не видно, где она там прячется. Вот потом и поддерживаете отстрелы. Такая девочка. Средних размеров. Абсолютно контактная, очень перепуганная. И нашпигованная пулями.